ваших войск сюда завели огромное количество, блядь. В надежде, блядь, за 23 дня захватить Украину, блядь. Вы тут обосрались охеренно. 3 недели идут бои, блядь. Больше 13 тысяч погибших с вашей стороны, блядь. И по перехваченным переговорам, блядь, наших спецслужб, блядь. Все, о чем мечтают сейчас российские солдаты, блядь. Ебаться назад в Украину, блядь. Они стреляют себя сами, блядь. Массовое дезертирство, блядь, массовая сдача в плен, блядь, вы перепуганные, обосранные ублюдки, блядь, которым ничего не остается делать, кроме того, блядь, что обстреливать жилые кварталы, жилые дома, блядь, и убивать мирное население. Вы, блядь, больше ни на что не способны, блядь, вы ублюдки ебаные, вы херачите наших женщин, детей убиваете, блядь, стариков, блядь, сука. Что я вам хочу сказать, блядь, у вас очень хуевое сейчас положение, очень хуевое. Вы там пытаетесь что-то, кого-то там мобилизовать сюда, уже, блядь, никто сюда воевать не хочет. Вы, блядь, охеренно деморализованы, блядь. Вы обосрались и обоссались, а у нас нация сплотилась для того, чтобы вас всех хуярить, блядь. И мы будем продолжать это делать и дальше, потому что получается это у нас очень круто, блядь. Я сейчас нахожусь в городе Хмельницкий. Это Западная Украина, можно сказать. Я сейчас нахожусь в городе Хмельницкий. Это Западная Украина, можно сказать. Я дуже дякую Збройним силам України за те, що ви так героїчно тримаєте оборону і знешкоджуєте цих припездиків, блядь. Много хотів чого сказати. В общем, пацани, у вас ніхера, блядь, не завідна ситуація сейчас. Вас ненавидят все европейские страны, блядь. Все, что вы можете делать сейчас, что ваш президент может делать сейчас, это, блядь, угрожать западным странам, и они поэтому не сильно там пытаются там как бы лезть на рожон, да. Они очень боятся ракетных ударов. Но все люди, Германия, Франция, Англия, вас ненавидят, блядь. Русских ненавидят в мире, блядь. Русские, идите нахуй, вот откровенно. Сейчас мне нравится то, что сейчас слово русский звучит как оскорбление. День победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с единою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. У мартеновских печей не смыкала наша родина очей. Ни ночи битву трудную бери, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.